Ну вот и подошел к концу мой отпуск. Он закончился прогулкой на сапах по ладожским шхерам. Прогулка длилась 2,5 часа, а протяженность маршрута составила 5,5 километра. Мы проплыли множество скалистых островов и на одном из них остановились, чтобы передохнуть и искупаться. Это удивительные уголки первозданной природы. Было очень круто и невероятно красиво. Ну а в конце нас ждал потрясающий закат по дороге домой.